Ну і все ж таки вдалося нам встановити зв'язок із Ми Будемо завершувати тему сьогоднішню із запорізьким Леніном. Анатолій Остапенко, журналіст громадського телебачення Запоріжжя, з нами зараз на прямому зв'язку за допомогою скайпу скайпом. Анатолію, привіт, Сергія да, звати. Скажи, да, будь ласка, тут є інформація, що у тебе там якісь не дуже теплі відносини склалися з органами. Министерство внутренних дел, чи можешь ты трошки докладніше про этом розповісти? ну и власне про те, сколько сейчас стоят Ленін Ленин в Запорожье. Да, по поводу этих отношений с правоохранительными органами просто дело в том, что когда была попытка штурма работниками милиции, о, точнее активистами кордона милиции там, да, нас журналистов отводили, пытались, я не знаю, зачем они это делали, но делали достаточно грубо, то есть они, но ну, меня ударил человек плечом в глаз, ну, как бы не очень сильно, у меня даже фингала не осталось, но, как бы, сам факт, мы ему кричали, что мы журналисты, но он нас не слышал, уводил и достаточно агрессивно это делал. А по поводу Ленина, ну, я, честно сказать, коротко рассказать об этом, ну, тяжело очень, потому что очень много происходило всего в Запорожье, начиная с того, что буквально ночью сегодня Поставили паркан в, ну, по периметру защитить Ленина и написали там была табличка, что площадь Ленина реконструируется. Но ну, у нас уже достаточно давно выделены деньги на реконструкцию площади, наверное, при губернаторе Пеклушенко, который уже ушел давно и сейчас находится последствиям. Но вот именно сегодня решили у нас реконструировать площадь Ленина. Реконструировать ну, мало, я так разумею, с министерства внутренних справ. Но там ночью были коммунальщики, которые устанавливали вот этот, этот, этот забор, да, а буквально в три часа стали стягиваться туда работники правоохранительных органов, и буквально в 4, где-то ну, в 4 с копейками около 100, даже больше, наверное, работников милиции подошли ну, за забор и стояли возле Ленина, защищали его. Да, закончилось. Ну, мало кто знает, чем закончилось. Во-первых, приехали представители УНСО Киевской области, Мазур приехал, и они договорились пообщаться с местной и областной властью. В стенах облгосадминистрации они поехали туда и в итоге поставили, ну, Работникам власти, собственно, власть имущим поставили ультиматум, чтобы до вторника, до трех часов, если не ошибаюсь, уже точное решение приняли, сносить его или нет. В другом случае ну, люди будут собираться, опять же заявляла, что на следующих выходных люди опять, если что, соберутся и все-таки доделают свое дело и снесут памятник. Да. А в целом, какие были настроения среди населения? Ну, там было достаточно тяжело там, как, как бы оценить количество людей, тех, кто за снос памятника, те, кто против, потому что все были в одной толпе. И, ну, там, ну, один, одиночные, там, знаете, такие вот мини-мини такие дискуссии по, по, всему периметру площади происходили там, ну, ну, опять же, тяжело, тяжело. Ну, а в городе, в городе, наверное, 50 на 50, Навірно, такі. Я, чесно, ну, соціологічних опросов ніхто, звісно, не дідав і точних цифр у нас нема. Скажіть, будь ласка, і була інформація, що техніку, яка прямувала до пам'ятника Леніну з тим, щоб його демонтувати, власне, була затримана органами Міністерства е, внутрішніх справ. Чи відомо тобі про цю ситуацію? Якщо відомо, то чим мотивували? Честно Милиция. сказать, мне неизвестно про это, потому что слухи ходили среди журналистов, которые там находились. То есть там говорили, что э, на, площадь, ну, на портовой там задержали, потом говорили, что на площади на проспекте металлургов задержали, но никто эту технику не видел. То есть фотографий нет, где ее задержали. Э, я спрашивал у представителей силы нации, они это не комментируют. Это организация, которая анонсировала сам снос памятника. То есть они никак не комментировали. Э, большинство, ну, некоторых из этой организации задержали работники милиции, еще э, там, в течение дня они их задерживали, то есть там после четырех часов, наверное, задержание три было вот этих, э, этих ребят, этих активистов. Ну, настроены были достаточно агрессивно тогда, потому что пошел, пошла волна штурма э, кордона милиции, и, ну, одиночная. Ну, тогда милиция отбила активистов от памятника. И на этом, собственно, можно сказать, что все закончилось, все это противостояние, люди осознали, что ну, немного людей осталось, что три часа люди там находились и ждали развития событий. Вот. И ну, будем ждать вторника или субботы, пока, пока ничего не известно, городская власть. Ставило, точнее, даже не они проголосовали, даже они уже голосовали за этот вопрос, и они его даже не поставили на повестку дня. То есть они своими голосами не пустили даже этот вопрос на розгляд сессии. Вот. Поэтому сейчас будем смотреть, может быть соберут внеочередную сессию городского совета, где будут решаться этот вопрос. Мы общались э, с помощником городского головы Александра Сина Александром Рощиным. Он сказал, что мэр не против э, сноса, но против ну, такого агрессивного сноса он за цивилизованный демонтаж. А, кстати, где сегодня пребывал мэр? Вот это интересно, потому что он вернулся из Киева, ну, нам сегодня Рощин сказал, что он был в Мариуполе, это помощник мэра. Я у него спросил, где находится сам мэр, потому что ну, ситуация неоднозначная, там и конфликт назревает. Он мне сказал, что мэр в Запорожье, но почему его здесь нет, спрашивайте у него. То есть, ну, а ему дозвониться тяжело на телефон, он не берет трубку. Зрозуміло, так. Ну добре, тоді дякуємо тобі за включення. Нагадаю, Анатолій Остапенко, журналіст громадського телебачення Запоріжжя, розповів нам, чому Ленін сьогодні залишається стояти.